никто не реагирует. Почему? Потому что ну, коррупция. Чуть-чуть, но течет. Да, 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 Ну, в прошлом году же у ребят там рыба поздыхала. А там тоже кто-то пруд Это держит, да? Ну да, там э, запустили 20, люди, да? Они рыбу разводят у них рыба сдохла Доброго дня, дорогие жители. Мы находимся сегодня на Микуличевской земле. Это Бородянского района. Как я понимаю, это шикарная река была Ракач, которую убили и на протяжении месяца спускают сюда канализацию. Просто через аварию, за мидра и коваль есть такие у нас голова два кума голова и его кум это 5 лет и месяц. ЖКХ меня поправляет местный житель, хозяин местного кафе, он поправляет и говорит, это длится несколько лет, это не месяц. Почему? Потому что да, на протяжении двух месяцев мы посмотрели журналистами, выехали, мы также экологи, мы выехали, мы посмотрели сооружения которые стоят не мешаева, они не действуют то есть умышленно э, замидра убивает реки, убивает пять каскад прудов э, с то есть получается такая ситуация очень сложная на протяжении пяти лет он не выделил на реконструкцию очистных сооружений, которые находятся в частной собственности да получается и принадлежат одному из местных немешаевских заводов. И вот он просто, они нашли просто два кума решения убивать реки Украины, убивать пруды Украины. Мы обращаемся с письмами во все инстанции к местным головам. Никто не реагирует, никто не выезжает. Экология не выезжает. Сейчас я делаю, я Фимин Геннадий Анатольевич, я делаю официальное заявление министру экологии Украины, немедленно выйдите, немедленно обсчитайте ущерб, немедленно проведите экспертизу громадскую, включно с нами, с гражданами Украины, с жителями. Немедленно просто сюда надо экологию, немедленно штрафы, немедленно разобраться и разобраться, дорогие друзья, было очень просто зайти даже в суд, собрать всех. У нас в частной собственности у завода находятся очистные сооружения. Надо было помочь. Завод всячески просит, просто требует, заявы кидает на Замидру, голову сельской рады, не мешаю. Или выкупить сооружение, или дать какие-то деньги на сооружение, на ремонт любые варианты. У меня это письмо есть. Мы покажем вам его, дорогие зрители. Получается, но также на себя положил всю ответственность за Мидра. И дальше бездействие, халатное отношение к природе. Поэтому дальше мы будем обращаться в ДБР, экологию, ДБР. Но сегодня это уже министру экологии заява. Канализация спускается тупо. Вот реку Ракач. Сегодня у нас 24 ноября 2020 года. Как вот э, нас всех обманули. То есть два кума. Это кова Лизамидра, голова сельской рады. Они собрали приблизительно до 10 миллионов гривен. Это на водовидведене. То есть, все жители и жители сел, рядом трех сел. Плачут полностью ЖКХ Немешаева. И мы взяли соответствующие документы, но некоторые факты были скрыты. Например, те фекальные машины, которые сливаются прям вот сюда же в реку Ракач, они сливаются в поселке возле шиномонтажа, но это прилетает прямо вот сейчас сюда. И это было скрыто, но по 8,5 миллионов на ответили, что они собрали эти деньги за 5 лет. А теперь внимание, не вложили ни копейку. Имеет ли сельский голова ни копейки не вложить денег в ремонт сооружений и напрямую сливать, игнорируя законы экологии, экологические Украины, просто в реку и убивать другого района пруды и реки. Этот район Бородянский, да, и Микулычевская земля, и что нас удивляло, как экологов, мы обращаемся, мы пишем заявление, мы обращаемся к голове Бучанского района, бесполезно, мы обращаемся в экологию. Бесполезно, никто не выезжает, ничего не проводится, ничего. Коррупционная такая связная, которую мы сейчас, мы не, не можем ее даже отточники разжать. Делаю я заявление на министра внутренних дел, на Авакова. Пожалуйста, немедленно примите верное решение. Почему? Потому что э, начальник Бородянской полиции не принимает мер. Полицейские сюда отказываются выезжать, на заявления не реагируют и не возбуждают никаких уголовных дел. Почему? Потому что на наших глазах э, за мидра э, частной собственности, которая принадлежит КНС номер 4 частной собственности заводу, его просто непонятным путем украли на сельскую раду и... Так получается, на наши заявления не реагируют. Ни полиция, да, ни на сбросы, ни на то, что КНС украден. Да. КНС это станция, которая перекачивает именно сюда вот, громадные тысячи воды, то что летит, нечистот. Они прилетают в эти реки и озера. И никто не реагирует. сейчас обращаемся. Дальше, как руководитель ГО, солдатские комитеты, мы будем выводить людей, проводить акции. И немедленно будем обращаться и в ДБР, во все просто. Вообще помогите, мы будем обращаться вообще везде просто. Писать письма и дальше будем проводить акции. Спасибо.